Близько трьохсот талановитих творчих дітей з України, Росії та Вірменії згуртував перший міжнародний фестиваль Перлина збирає друзів. Протягом чотирьох днів художні дитячі колективи змагалися у конкурсах за номінаціями вокал, хореографія, журналістика, мода, акторська майстерність. За словами учасників, підготовка була активною та хвилюючою. Очень долго готовились, у нас были долгие репетиции, все, все было настолько серьезно, что даже мы на репетициях плакали, что же нас сильно растягивали. Ну, и вот мы пришли сюда, чтобы заработать гран-при. Все эти дни как бы, проходили конкурсные программы фестиваля. Вначале у нас было торжественное открытие. По красной дорожке прошли все коллективы, которые приехали в этот прекрасный детский центр. Вот. На следующий день мы занимались конкурсной программой, участвовали в конкурсе. И вместе с финалистом, с постановщиком шоу «Майдан» с Александром Лещенко было очень много репетиций флешмоба, в котором участвуют больше 150 детей. То есть э, дети там возраста от 5, и, ну и где-то до 16 лет. То есть все возраста, и каждый справился очень хорошо. Очень интересно, что дети подружились на этом фестивале, нашли новые знакомства. Некоторые коллективы встретились здесь после других фестивалей и снова увидели друг друга, были рады этому. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул відзначив переможців фестивалю цінними подарунками. Зокрема, Володар-Гран-Прі, зразковий ансамбль естрадно спортивного танцю Сюрприз міста Дніпропетровськ отримав ноутбук. Призерам разом з дипломами було вручено відеокамери. Прошел первый фестиваль «Прилина сбирая друзей» в нашем новом прекрасном оздоровительном центре на Приднепровья», который собрал более 300 ребят из всех уголков Украины, России и Армении. Здесь зажглись юные звездочки, юные таланты. Этот год объявлен президентом нашей Украины, годом детского творчества. И глядя в счастливые лица ребят, видно, что Украины хорошее и красивое будущее. Серед призерів творчі колективи Києва, Донецька, Сімферополя, Новомосковська, Нікополя, Херсону, Сочі та Харкова. Учасники, сповнені позитивних емоцій, висловили сподівання, що цей фестиваль стане традиційним з поміж кращих подій на шляху до вдосконалення творчої майстерності.